Политолог Джеффри Стейси говорит, что остановить агрессию России возможно только лишь с помощью предоставления Украине летальной военной помощи. Запад должен начать вооружать Украину, оказать военную помощь. Антитанковое оружие, антивоздушное, другие типы артиллерийского оружия. Это то, чего Москва очень не хочет. Запад должен четко заявить, если за две недели кризис не закончится, эта помощь начнет поступать в Киев. Запад должен сказать, что если деэскалация не начнется в течение двух недель, Тогда будут запланированы и проведены большие наземные учения, будет разыгран сценарий вторжения России с Востока с участием военных сил стран-членов НАТО. Также имеет смысл, чтобы НАТО объявило, что если в течение двух недель не произойдет деэскалация кризиса, Украина получит приглашение в НАТО. В администрации США, Пентагоне, Госдепартаменте и Совете национальной безопасности сейчас ведутся серьезные обсуждения дальнейшей стратегии действий по отношению к России. Обаме удалось добиться того, что наши европейские партнеры заняли более жесткую позицию в отношении России. Мы видели особый успех с немцами, голландцами, британцами, даже французами, и что очень важно с итальянцами, которые были, если не пропутинскими, то выступали против жесткой линии в отношении Путина. Все эти страны во главе с Германией теперь продвинулись вперед. Тем не менее, продолжаются дискуссии относительно военной помощи. Я прогнозирую, что если Россия усилит свое вторжение, начнется доставка мощного оружия из США и ЕС в Украину.